начинаем чистку котла. Всем привет! Кто-то может посчитать это банальным видео, но многие попросили снять, как я чищу котел, как его растапливать и сколько в него угля у нас помещается, а также сколько будет это все гореть. И давайте мы приступим. Итак, начинаем чистку котла. Котел у нас потух. Сейчас в первую очередь мы начинаем чистить дверцу. Опять же, смотрите, если белая у нас сажа, то это говорит о том, что хорошо прогорает топливо. Если черная налипается, то это значит, что чего-то не хватает. Или воздуха, или температура маленькая. В общем, сначала нужно почистить его от сажи. В принципе, можно чистить там раз в 3 топки или раз в неделю, кому как удобно. Но нельзя допускать, чтобы было много сажи, потому что она горит. Я даже недавно делал эксперимент, сам этому не верил, взял и поджег эту сажу. И она горела, на удивление. В принципе, здесь ничего сложного нету. Работа немножко грязная, но такая работа. Дальше. Давайте достанем наши турбулизаторы. Сейчас мы оденем перчатки, потому что на них очень много сажи. Желательно их вообще вынести на улицу и там вытрусить. Так, вот такие они вниз. На улице у нас холодно. Давайте почистим здесь. Второй. Здесь больше на нем сажи. Еще я добавляю, чтобы меньше было сажи, порошок антисажа. Этот порошок добавляет температуру в топке, в горении, и появляется синее пламя. И тогда вся сажа выгорает. Но есть и один минус в ней, потому что начинает кипеть котел именно в тех местах, где находится именно вот эта сажа рассыпана точечно, что как бы не сильно желательно. Ну и дальше нам нужно почистить теплообменники, и начинаем с верхней части. И чтобы эта вся сажа опускалась вниз, а потом мы ее достанем уже лопаткой. Так, счищаем. Чистим все теплообменники, потому что сажа является также, проблема будет в теплопередаче, если много сажи. Сбрасываем на нижний уровень. Так, ну все. Дальше вставляем обратно наши турбулизаторы. Открываем нижнюю часть. О, здесь у нас тоже на двери куча всего. Дальше. Так, у нас теперь там еще один теплообменник, на который мы все скинули.
всю нашу сажу. Довольно ее много. Так, теперь чистим стенки. Здесь у нас вот находятся форсунки. И как бы, ну, вот, чистить вот так я не чищу, я просто вот провожу в эту сторону. Так, все. Опускаемся на низ. Котел, кстати, только недавно потух. И то там есть еще горячие угли. Сегодня у нас понедельник, а загружал я его в четверг, даже, наверное, в среду вечером. И получается, в последующие дни я в субботу досыпал. Из этого у нас довольно много сажи и золы. Так, дальше у нас между колосниками мы тоже проходим. Можно еще приоткрыть дверцу, она тогда будет вот видно лучше. Ну, прям сильно идеально тоже нет смысла чистить, потому что мы сейчас опять все закинем углем. Будет опять столько же золы. Так, ну и самое нижнее поддувало теперь чистим. Так, закончились ведра. Сейчас мы принесем еще одно. Интересный момент, что получается, когда вот закинул уголь, он прогорел полностью, вся топка, и потух. И ты начинаешь чистить, то вот у нас получилось сейчас приблизительно 2,5 ведра. Даже, опять же, получается больше, где-то в районе 3 ведер. Но когда мы еще потом подсыпаем уголь, вот, например, он прогорел весь, угли остались, я еще ведро кинул. Потом через 12 часов еще раз подкинул ведро угля, то прогорает еще сильнее и лучше. И вот у нас получилось сажи всего 2,5 ведра. Это, ну, здесь мы засыпали где-то почти 100 килограмм. Оно горело и все прогорело, и выход 2,5 ведра. Нормально. Ну и, конечно же, немножечко надо прибраться. Так, все, приступим. Будем сейчас загружать его. Мы загрузили 6 ведер, в каждом ведре по 15 килограмм. Итого 90 килограмм мы засыпали угля. Теперь мы кладем картон, лучше всего.
Закидываем сверху дровишки. Конечно, дрова надо помельче, мелкие. Ну, в наличии нету. Будем разжигать горелкой. В принципе, даже это там многовато. Так, да. Очень важно, чтобы загорелись сами дрова. Я же говорю, если были бы мельче, оно бы уже хорошенько схватилось и все, можно было бы закрывать. Но несколько раз у меня так получалось, что они не успевали схватиться, картон прогорал и приходилось заново распаливать. Ну и включаем здесь вентилятор. По идее, если бы котел был у нас сильно охлажденный, то показала бы растопка. Но сейчас будет вентилятор. Все. И закрываем. Ну и теперь нужно подождать. Желательно минут 10-15 проконтролировать, хорошо ли загорелись дрова. И схватился уголь, горение угля, и все, тогда можно уже уходить. Выставляем заданную температуру, которую нам надо. У нас она 70, можно там 65. Больше 70 не стоит включать, потому что может закипеть. 70 потолок. Ну и вот минутка прошла, и смотрите, уже как раз ветер хорошенько. Все взялось. Отлично. Все, теперь ждем. Сейчас у нас на котле 39, емкость у нас охлажденная, где-то 35 градусов температура. В зале у нас в основном большом 16 градусов тепла, на улице 0. И все ближайшие 3 дня будет именно держаться температура 0. Как раз проверим, как долго он будет гореть. Так, прошло у нас 5 минут, на котле уже с 40 поднялось до 53, уже начинает открываться трехходовой клапан и подмешивать в основную бочку у нас. Открываем очень плавно, желательно вообще выключать вентилятор, но при этом, чтобы он прогнал, потому что может вспыхнуть. Оп, все там горит, сильно не будем, копоть идет. Ну и посмотрим по нашим показаниям умных розеток. В зале 15 градусов. На бочку уже пошла температура 46 показывает. И обратка 27 градусов. Также у нас подогрев машины сейчас подогревается. Все хорошо. В котельной у нас 17 градусов тепла. Все. Завтра утречком приедем и проверим, как оно там горит. И будем дальше наблюдать. Сегодня утро, прошло 10 часов после того, как мы затопили котел. Открываем плавно. Здесь вот оно тлеет. Горение где-то внутри идет. В принципе, должно все это потом прогореть. Стенки у нас белые. Это говорит о том, что хорошо подобранный кислород и нет образования сажи. Вчера упустил такой момент. Вот этот насос у нас включается котлом автоматически при достижении температуры 45 градусов. А насос, который идет на здание, его нужно будет либо включать удаленно с это Wi-Fi реле, или при нажатии кнопки после растопки, если вдруг он был выключен. Очень важно не забыть, потому что тогда не будет тепла. Что еще могу сказать? Это то, что за 10 часов здание у нас прогрелось с 15 градусов до 21. За ночь на улице 0 градусов было. И
Именно если взять наше здание, то понятно, что у нас оно очень большое, большие теплопотери, и у нас как бы не хватает радиаторов на такую огромную площадь. Из-за этого за 10 часов набрала именно такую температуру. Ну, в принципе, для нашего здания это хорошо. 20 градусов это уже даже жарко, надо 18 нам. Прошли ровно сутки, как мы затопили котел. Здание прогрето, в здании плюс 21. Часть угля он даже превратилась в кокс. Но этого угля еще должно хватить приблизительно на 12 часов. С утра можно либо подкинуть еще ведерко, и хорошо будет тогда. Бочка у нас полностью заряжена. Ну и отдается на здание. Прошло у нас 34 часа. Котел у нас почти потух. Немножко угля есть, но это уже все прогорело. Здание у нас прогрето до 20 градусов, 21. В емкости у нас еще осталось где-то 51 градус. Наш насос Grundfos перешел в режим ожидания, потому что все термоголовки закрылись. Этого тепла в емкости нам приблизительно еще хватит на 2 часа точно, если не больше. И итого у нас вышло приблизительно 36 часов горения данного котла. Показатели нормальные для такого объема, для такого здания с такой площадью. Это, я думаю, это нормально. И опять же, если сравнивать с тем, что было у нас, когда мы каждые 15 минут подкидывали, то это класс. Вот такая у нас получилась видеоинструкция по обслуживанию котла. Ну и заодно мы провели тест на длительность горения. Какие можно сделать выводы? На одной загрузке полной 90 кг угля наш котел проработал 36 часов. Много это или мало, все относительно. Почему? Потому что после того, как он прогорел, утром я сразу же засыпал еще 30 кг угля, заново растопил, и на 30 килограммах он прогорел еще сутки. Потом, опять же, утром я приехал на следующее, закинул опять 30 килограмм, но котел прогорел около 13-14 часов всего-навсего. Почему? Просто потому, что в первом случае котлу пришлось поднимать температуру 16 градусов в помещении до 21. Во втором случае просто из-за того, что он уже здание прогрето и угля пошло меньше. Ну и влияет, конечно, много факторов. Это то, что на улице там или ветер, или погода плохая, или тепло, или холодно. И прям сказать какие-то выводы сделать с этого никаких. Просто если сравнивать с тем котлом, который у нас был до этого, то это все равно классно. Почему? Потому что котел мы засыпали, подожгли, и через сутки я пришел, сбил корочку, чтобы уголь немножко осел, потому что он завис, и сразу уехал. То с предыдущим котлом нам приходилось дежурить возле него каждый день, каждые 15 минут подкидывать, чтобы поднять температуру в здании до 21. Это было нереально. Нужно было тоже 2 суток топить и каждые 15 минут подкидывать. Это напряг был. То с этим котлом вообще все супер. В ближайшее время хотим провести тест на длительность горения на топливных брикетах и посмотреть, как долго они будут гореть. И стоит ли вообще заморачиваться с этими брикетами. Так что, если вам это интересно, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. С вами был Артем Кошелев. Всем пока.